Привет всем на моем канале! И сегодня видео о питании для спортсменов. Когда мне пришла эта идея, я сразу загорелась сделать это видео, и я была очень рада, что специалист по питанию, которому я предложила сделать это видео вместе со мной, согласилась. Пришлось подождать, конечно, не все так сразу. И сегодня уже наступил тот день, когда мы сможем узнать очень интересные подробности о питании для спортсменов, о витаминах, добавках, когда лучше есть, на соревнованиях, после тренировок, что вообще важно в питании спортсмена. Так что смотрите это видео до конца, и мы вместе все узнаем. Сегодня со мной Стефания Шибуневич, и она специалист по питанию. Также ты тренер, и вообще мы с тобой знакомы с тех пор, как мы в одной команде играли в Даугавпилсе в волейбол. Поэтому ты очень близка и к волейболу, и к спорту вообще. И мне сегодня будет очень приятно с тобой поболтать вообще о питании для спортсменов. Спасибо большое, что ты согласилась. Расскажи нам, может быть, о своем опыте или образовании вообще, как ты дошла до этого, что ты хочешь быть и работать с людьми о питании. Взаимно очень приятно тоже. Спасибо, что позвала. И действительно рада, что мы столько лет с тобой знакомы и вместе растем. Прям действительно радует. Как я к этому пришла? Знаешь, это все постепенно, наверное, вот с детства, как мы с тобой тоже об этом говорили, что ты просто общаешься с людьми, ты понимаешь, что ты хочешь что-то им давать. У тебя есть какой-то опыт, который ты изучаешь более углубленно, начинаешь понимать предмет, да, когда он сам для тебя работает, для тебя это полезно, и тебе хочется дать это понимание, и это ценные эти знания другим людям. Ну да, это вообще, вот эти знания передать другим людям, это, конечно, для меня тоже очень важно, наверное, поэтому сейчас мы вообще разговариваем об этой, так сказать, не то что проблеме, а о тематике питания, потому что это настолько важно вообще для каждого человека и не только для спортсмена. Что для тебя вкус вот вообще? Вкус еды, ты думаешь? И вкус да, жизни. Да, знаешь, я думаю, самая лучшая фраза это то, что на вкус и цвет товарища нет, да. И действительно, меня лично этот вопрос интересовал с самого детства, то есть еще вот будучи в волейбольной школе, я помню, там вот мы ездили на соревнования, или там, когда были лагеря, тренировки, я постоянно думала, а как же есть? То есть, чтобы и было и много сил, и результаты были, да, и при этом ты еще как девушка хочешь там выглядеть красиво, у тебя какие-то подростковые тоже вопросы, и это, я помню, ты начинаешь искать, исследовать, и столько всего непонятного, особенно когда в твоем окружении много разных взрослых, которые все по-разному едят, да, и ты, начинаешь искать ответы, и действительно питание, ты правильно еще сказала, это волнительная тема для каждого, и здесь, конечно, нужно большое исследование и понимание требует этот предмет. Вот. Если отвечать на твой вопрос, что такое для меня вкус, он, наверное, для меня очень глубокий, философский, если честно. Да, потому что вкус жизни в целом, да, то есть что это такое? Это на то, насколько ты можешь получать удовольствие. И вот что для тебя вкусная еда, например? Как ты бы сама сказала? Но мне очень понравилась вот эта твоя тема, именно то, что ты сказала, что это как получать удовольствие от еды, это наслаждаться, но вкус для меня, да, это что-то такое, типа, чем можно себя порадовать скорее. Да, вот видишь, вопрос, чем ты себя радуешь, то есть, что тебе действительно приносит удовольствие, это польза, или это вот, сладенькое, жирное, что-то такое легкое, либо это, например, вся культура в целом еды, то есть, вот, от чего ты кайф ловишь сама, когда ешь? Я очень люблю сыр. Я кайфую от сыра. Даже, то есть, у того же сыра, у него же тоже очень много вкусов, да, и вкус, его можно воспитывать, его в себе можно развивать. И, в детстве нам, например, самые первые вещи, которые мы же любим, это сладкое, соленое, да, это то, что идет похоже на вкус, как молоко матери, да, и дальше мы развиваем, да, мы пробуем, нам становится интересно, и ты же его с возрастом меняешь, да, и то же самое вкус, который тебе нравится, он меняется от того, какие продукты ты ешь, да, то есть
Если ты постоянно себя загружаешь чем-то сладким, чем-то соленым, у тебя даже элементарно вкусовые рецепторы притупляются на языке, да. То есть тебе, например, без соли еда кажется приторной, если ты привык подсаливать. Как только ты эту привычку вредно убираешь, да, еда снова приобретает вкус. То есть ты считаешь, что можно как бы себя приучить? Вот люди некоторые, они вот питаются не знаю, со своего рождения у них один тип питания, и они там до конца не могут бороться там с лишним весом, но не менять свои привычки. Ты считаешь, что это все можно побороть, к примеру, начать есть без соли, что в принципе, ну мне кажется, хорошо, или с минимальным количеством соли. То есть это все может воспитать в себе человек. Ну, вообще, конечно, мы любую привычку формируем, это факт, да. И, ну, как бы, как мы едим, да, если вот так смотреть, то это же берется из детства. То есть ребенок, он учится есть от окружения, да, то есть мы смотрим, как едят вот родители наши, там какие-то, ну, в общем, наше окружение, и мы формируем в себе вот это пищевое поведение. И дальше ты уже индивидуально его развиваешь. И, конечно, к сожалению, у большинства людей могут сложиться какие-то более, ну, негативные, вредные паттерны питания, да, но любую привычку в себе можно сформировать. Просто это труд, который требует осознанности. И вопрос, все ли люди готовы ли к этому, все ли к этому хотят, у всех ли есть эта мотивация и желание питаться правильно, да. То есть это как бы, конечно, комплексная всегда работа, но я уверена, и я хочу в это верить, что человек как бы может побороться с какими-то нежелательными вещами в своем питании, да, это как бы, если он не может справиться самостоятельно, то я стараюсь ему в этом помочь, как бы объяснить ему, где что-то, может быть, там, стоит убрать, поменять, да, что-то включить в рацион. Но в целом, да, это возможно, конечно. Да, так что запомните все возможно, если вы этого хотите, мотивированы, можно изменить свои привычки и достичь своих целей. Это я даже не только в питании, а во всем. Точно. Я знаю, что ты хотела начать вообще с основ питания. Может быть, ты начни, я тогда тебя поддержу. Вообще, что такое основа питания, о чем нам надо задумываться? Ну, смотри, просто о чем я думала, это о том, что вот, ну, ты спортсмен, да, и для тебя питание это все-таки, наверное, немножечко больше, чем просто вот как для обычного человека, которого, ну, то есть еда это просто часть жизни, а для тебя это, скорее всего, даже инструмент того, как достигать своих спортивных целей, верно? Да, это однозначно верно. Я как спортсмен все время думаю, там, достаточно ли я съела там, белков или углеводов для того, чтобы у меня были силы на следующую тренировку, для того, чтобы моя работа, которую я делаю там в тренажерном зале или на песке, она как бы, ну, я становилась сильнее и лучше благодаря питанию. Да, то есть и от этого как бы вообще, то есть любое питание, оно всегда решает несколько задач. И нам, если вот мы говорим о любых там рекомендациях или о любой диете, она всегда исходит из того, чего сам человек хочет, да, то есть, ну, как бы, какая у него цель при помощи еды. То есть, знаешь, можно просто себя удовлетворять и там есть сладкое, да, и думать, все, моя жизнь прекрасна, у меня все хорошо. Да, можно себя очень жестко там ограничивать в еде, сидеть на жестких диетах, но вопрос, к чему это приведет, ну, как бы, чего ты хочешь достигнуть. И как бы вот сама как спортсмен, и когда я работаю со спортсменами, мы как бы видим, что это та группа людей, у которых есть очень много и страхов, и волнений, да, связанных со своими результатами, связанных там со своим телом и так далее. Поэтому важно, мне кажется, заложить основу какую-то всегда, и уже индивидуально дальше, исходя из потребностей каждого спортсмена или вообще даже любого человека, уже на него накладывать какие-то специфические рекомендации. Да. И что для тебя основа? Что это Какая может основа? быть? Да. Какое основа питания? Ну, это, наверное, вот та база того, как ты распределяешь те же белки, жиры, углеводы в каждом приеме пищи. Сколько у тебя приемов пищи есть, физиологично ли ты питаешься. То есть, наверное, вот физиология — это вот то, из чего стоило бы исходить элементарно, когда у тебя есть голод, да, и когда ты наедаешься, когда ты не кусочничаешь, не эмоционально не закусываешь что-то,
То есть, когда действительно еда, она выполняет питательную свою функцию. Самая, наверное, такая основа, ну, как бы, если так посмотреть питание коротко, то это, ну, все знают, у нас есть завтрак, обед, ужин, да, когда мы не пропускаем их, когда мы стараемся себя насытить и удовлетворить, но не переев при этом. Когда у тебя на тарелке присутствуют разные компоненты, да, когда у тебя есть и качественный белок, и качественные углеводы, и жиры полезные, и когда у тебя очень много витаминов, минералов, антиоксидантов, клетчатки ну, как бы на тарелке, да, то есть когда у тебя термически пища это правильно обработана, и то есть, когда ты можешь извлечь максимум пользы из тарелки. И при этом, да, я сказала, ну, то, что ты ешь, когда ты голоден, ты наедаешься. Вот. А дальше уже, конечно, можно смотреть, там у тебя там до тренировки ты ешь, после тренировки ты ешь. Ну да, ты сейчас назвала просто столько элементов, помимо там белков, жиров и углеводов, и вот эта сама как бы система насыщения того, что ты там, когда голоден, тогда ты ешь, когда ты наелся, ты останавливаешься. А нужно ли при этом, к примеру, заполнять какую-то программу, сейчас очень большое количество там подсчета калорий, все такое, вот чисто по своему опыту я как-то начала это делать, начала считать вот это, что я ем, и для меня реально это было, ну, тяжело. Во-первых, это постоянно надо все взвешивать, это ты записываешь программу там, ну, знаешь, что там, не знаю, к примеру, в оливковом масле там, ну, нереально большое количество калорий, и, ну, я его там на глаз наливаю капельку, я же не могу сказать там примерно, сколько там грамм было. Вот что ты думаешь об этих программах? Это хорошо, плохо, надо, не надо ли? Да, я понимаю тебя очень хорошо, и это тоже очень часто вопрос на консультациях у людей, и вот люди очень часто ждут, что я им сейчас скажу, вот, считайте калории, да, но на самом деле я лично не сторонник этого метода абсолютно, потому что ты правильно сказала, во-первых, это тебя постоянно концентрирует на том, а сколько же там, да, сколько, и ты в этот момент можешь забыть про качество еды как такового, да, ну, как бы еда сама по себе у тебя просит очень много внимания, и лучше сконцентрироваться, на мой взгляд, на качестве еды, то есть то, что именно ты кладешь на тарелку, сколько ты вот пользы извлечешь. Плюс, если вот мы говорим про сами калории, у тебя даже потребность в самих этих в этом колораже, она же у тебя каждый день меняется. Да, ну, по сути, как ты выспалась, какая у тебя сегодня нагрузка, какой у тебя день там менструального цикла, ну и так далее, так далее, так далее, да. То есть здорово, что мы там калории сейчас можем там часами отслеживать, да, или там на биометрию сходить. Ну, то есть примерно, конечно, мы всегда ориентируемся, да, то есть мне, например, там, если я целый день буду учиться, мне сегодня нужно будет меньше калорий, естественно, мне нужно будет меньше съесть, чем тебе там на 2 своих тренировках, да, это понятно. Но что еще тоже интересно, что даже вот эта калорийность, которая на продуктах указана, она не всегда верна. Да? То есть это всегда примерные числа, на которые мы примерно ориентируемся. Я этого не знала, если честно. Извини, что я тебя перебила. Это прям интересное открытие, я даже не знала, так что не верьте тому, что написано на упаковке. К сожалению, то есть это целая как бы, ну, наука, и как бы лаборатории, они же всегда занимаются этим, любой продукт сперва его там, ну, химически там измеряют и записывают это, но это как бы от производства к производству, тут даже параметр там на пару калорий или граммов может измениться на самом-то деле, да. И, конечно, там я считаю, что ради для понимания, да, можно взвесить там вот свою еду, примерно сориентироваться, сколько ты в каком приеме пищи съедаешь, чтобы знать. Но это не то, от чего стоит отталкиваться каждый день. Да? Это приводит к орторексии, да? То есть к нарушению пищевого поведения, когда ты постоянно ну, контролируешь, что ты ешь, и ты хочешь питаться слишком супер правильно. А это невозможно. Ну, как бы, я советую всегда людям отталкиваться от естественного чувства голода и от естественного чувства насыщения. Да? То есть у тебя в организме эти механизмы они уже есть, уже все заложено. Да? Только очень важно научиться их использовать, то есть прислушиваться к ним и не вредить себе как бы, самому специально. Знаешь, я так сейчас тоже тебя послушала и подумала вот насчет расстройств питания, что, наверное, у каждого спортсмена есть вот это расстройство, потому что, ну, я реально о еде думаю, ну,
каждый день, все время просто, особенно если это какой-то тренировочный лагерь или даже на соревнованиях, ты просто все время думаешь, как ты будешь есть, что ты будешь есть, и это не то, что из-за того, что ты хочешь, а из-за того, чтобы, ну, вот так же улучшить этот результат. Не знаю, наверное, у обычных людей меньше таких проблем, но я сейчас подумала, это же тоже такое, ну, расстройство, если так подумать, серьезное. Знаешь, это действительно, потому что с едой очень связано, ну, много аспектов. Это большая культура, во-первых, для нас, да, и это то, с чем мы сталкиваемся несколько раз в день, да, и избежать этого, наверное, очень сложно. И поэтому, я думаю, ты сегодня тоже вот со мной разговариваешь, потому что ты ищешь ответы на свои вопросы, которые, ну, как бы для тебя бы сработали, да, чтобы вот эту тревогу убрать. Но я думаю, что очень многим людям, конечно, в этом плане неплохо было бы даже, да, например, обратиться там к психологу, да, и разобраться действительно, какие именно у вас отношения там с едой. Да, это точно. Я вообще считаю, что, ну, знаешь, вот это все наши привычки по питанию, они, как ты сказала, тоже задействованы с детства, и вот эта психология, которая складывается, это настолько важно, и это однозначно надо тоже прорабатывать с психологом. Просто я сейчас задумалась, нормально ли, что я думаю столько о еде, или мне тоже реально надо пойти к психологу, или это просто потому, что я спортсмен, и реально, ну, как бы забочусь, ну, стараюсь заботиться о своем теле, о насыщении, что я вообще ем. А нормально ли вообще, к примеру, если вот в тренировочном лагере я вроде бы нормально питаюсь, но я все равно все время хочу есть. Можно ли себе там, к примеру, позволить иногда лишний раз, я не знаю, съесть дополнительно что-то, когда очень хочется? Ну вот у меня, к примеру, я сейчас в Лос-Анджелесе, у меня тут 2 тренировки в день. Бывает такое, что там с моим весом там 67 килограмм я замеряю пульсометром, сколько я трачу, у меня там получается 1200 калорий истрачено за 2-часовую тренировку. И потом я прихожу домой, я вроде бы там и съела там и белок, и углеводы, и клетчатку, то есть овощи, но я все равно, мне хочется чего-то еще и еще. Ну смотри, то есть, ну как бы, конечно, любое как бы, потребление калорийности, оно требует того, чтобы ты восстановила это. То есть та схема, когда люди стараются есть меньше, а тренироваться больше, да, это, ну, как бы, ну, это нездорово. И мы всегда ищем вот этот баланс между тем, сколько мы потребляем, между тем, сколько мы тратим. И, естественно, если у тебя вот это потребление калорий за счет более интенсивных тренировок возрастает, то тебе нужно скомпенсировать. Но сделать это нужно очень грамотно, да, и это как раз-таки уже, ну, как бы целая философия, которую человеку, вообще любому, ему нужно, ну, как бы экспериментировать и пробовать, да, но если ты чувствуешь, что ты голодна, ну, как бы поешь. Вопрос, хватает ли у тебя энергии еще до самой тренировки? То есть, если у тебя вот этот субстрат внутри тебя, который тебе энергию во время этой 2-часовой тренировки даст, да? Если ты приходишь на тренировку голодная, ну, скорее всего, ты, как бы, у тебя тренировка неэффективна будет, и ты потом еще сильнее голодна. Верно? Так бывает у тебя. Верно. Ну да, если... То есть, да, то есть, как бы, в идеале, как бы, ну, советуют есть за 3-4 часа до тренировки, да, когда ты полностью нормально, полноценно ешь, да, с достаточным количеством усваиваемого белка качественного, когда у тебя есть сложные углеводы в рационе, да, которые тебе дадут энергию на протяжении нескольких часов, да. То есть, что такое сложный углевод? Это, например, цельнозерновые все продукты, да, которые организм медленно расщепляет и постепенно дает тебе, как бы, ну, сахар, да, то есть твою энергию. И важно, чтобы ты пришла уже с достаточным уровнем накопленной энергии внутри себя, да, в виде гликогена, и ты во время тренировки тратишь, и после тренировки ты это возобновляешь. И еще, то есть вопрос всегда, если мы говорим о спортивном питании, то это вопрос интенсивности тренировки. Да, то есть если это средней интенсивности тренировка, то ты скорее сжигаешь жиры. Да? Если у тебя интенсивная тренировка, то ты более эффективно тратишь сахар. Да? То есть это анаэробные процессы. Да? Я думаю, ты, как бы, хорошо это знаешь. И, конечно, в зависимости от этого, от того, какая у тебя нагрузка была, ты потратишь больше одного или другого, и тебе, соответственно, например, если у тебя было очень много, ты тратила сахара, тебе, скорее всего, после тренировки и хочется
возобновиться углеводами, да, восстановиться ими. Ну, а на что ты больше всего сахар тратишь? Это, например, начало движения, прыжок, взрывная сила, да, постоянно ты прыгаешь, ты постоянно тратишь. Вот. А если, например, ты делаешь какую-то там легкую тренировку, например, тоже какой-то кардио на среднем там 65-70, да, процентах от максимального твоего пульса, да, это будет, например, сжигание жиров, да, больше. Ну, конечно, у нас типа постоянно идет там у тебя перекрестно и сжигание жира и сахара, да, и чем у тебя метаболизм, он такой более пластичен, тем как бы ты лучше включаешь то один, то в другой субстрат, да, но в целом как бы, мы к этому даже и стремимся. Не знаю, наверное, слишком долго тебе что-то сказала. Но... Не, слушай, не то, что слишком долго, очень интересно, но мне кажется, что это настолько такая глубокая тема, это настолько надо вот прямо вникать в процесс, потому что вот большинство, и даже я, вот ты мне сказала, типа, сахар мы тратим для того, чтобы начать прыжок, я такая, вау, серьезно? Я типа этого не знала, у меня было такое понятие именно, вы знаешь, говорят, если ты делаешь кардио минимум там, по-моему, 30 или 40 минут, только после этого у тебя начинают сжигаться жиры, типа изначально ты тратишь только как бы вот этот свой гликогеновый как бы запас или углеводы, которые у тебя были, и потом только начинаются уже процессы сжигания жира. Поэтому то, что ты сейчас об этом говоришь, это реально очень глубокая тема, ее прям надо реально изучать. Но, в принципе, мы узнали то, что... Ты хочешь что-то сказать? Еще добавить? Извини, что я тебя перебиваю, просто я подумала, что действительно на этот вопрос можно ответить немножко короче. Да? То есть тебе как спортсмену, вот если у тебя возникает этот голод, и ты чувствуешь, ну как бы, что тебе надо поесть, поешь. Потому что после тренировки очень важно получить и углевод, и белок, да, чтобы и возобновить энергию, и помочь мышцам восстановиться. Да? И при этом не забывай, что как бы желательно на тренировку не приходить голодным. Да? То есть поэтому ты распределяешь получение энергии на протяжении дня как бы, равномерно. Поэтому ты ешь и завтрак, и обед, и ужин, и не пропускаешь эти приемы пищи. Да? И если у тебя есть, например, как бы дополнительная там тренировка, то ты, заботишься о том, чтобы ты поела за 3-4 часа до, либо ты сделала какой-то перекус за час, за два, и после тренировки ты ешь полноценно, да, восстанавливаешь свои силы. В принципе, это так. Понятно. Вот еще конкретный пример. Разницу между мной и моей напарницей Тиной. У нее после тренировки все время есть какая-то заначка. У нее там или банан есть какой-то, или там протеиновое молоко. Я тоже замечаю, что некоторые спортсмены, они чуть ли там не во время игры там начинают что-то есть, после игры многие начинают есть. Вот у меня, вот как ты говоришь, после тренировки я не ем, в принципе. Бывает, после каких-то тяжелых тренировок в тренажерном зале я могу выпить протеин для восстановления, и все. И после там как бы качалки я прихожу домой, спокойно там иду в душ, и потом только уже полноценно кушаю. Какой из этих вариантов он лучше, или, возможно, это больше индивидуально? Что ты по этому поводу думаешь? Да. Ну, видишь, это как раз-таки идет к тому, о чем я так долго тебе объясняла до этого. Да? Это в зависимости от того, какая нагрузка была и какие энергетические субстраты ты тратил. То есть, конечно, если вот у вас с Тиной одинаковая тренировка в целом, более-менее, даже там у вас могут идти небольшие отличия чисто на том уровне, какие мышечные волокна, какие у вас больше, да, быстро или медленно. Это настолько индивидуально, и поэтому, понимаешь, питание — это всегда эксперимент. То есть любой спортсмен, он должен, вообще человек, он должен находить те ключи, которые работают лично для него, да. И вот я, не могу, к сожалению, тебе сказать, что это 100% верно, а это 100% неверно. Но в целом, конечно, если, например, есть во время тренировки, то тут тоже надо понимать, а что ты ешь. Если это что-то сладкое, да, с большим содержанием сахара, то представь, ты только съел сахар, как у тебя, он резко поднялся и резко упал, да, то есть у тебя появился прилив сил, который в какой-то момент может быть полезен, да, для тебя, например, на каком-нибудь последнем сете, когда ты точно знаешь, что это последний сет, да, но потому что потом у тебя энергия упадет, и ты захочешь есть, возможно, результат от этого не будет. Восстанавливаться после тренировки как можно быстрее, да,
это определенно как бы один из советов для спортсменов, как бы есть после тренировки, но за час, ну как бы час-два после, да, ну как бы не уводить этот промежуток более долго. Поэтому, если как бы, ну, идти не хочется восстановиться как можно быстрее, ей так комфортнее, так лучше, и это работает для нее, да, ну, как бы это хорошо. Если тебе это не надо, ты спокойно можешь дойти до дома и поесть, тоже хорошо, да. Ну, я думаю, что ты очень хорошо ответила. В принципе, главные выводы — это лучше всего питаться 3 или 4 часа до тренировки, час-два после, но все очень индивидуально. Просто все мы делаем путем проб и ошибок. Правильно я резюмирую? Да, абсолютно верно, абсолютно верно. То есть просто главное в этот момент тоже сконцентрироваться на качестве еды, да, чтобы у тебя именно те продукты, которыми ты восстанавливаешься, чтобы они действительно несли тебе углеводы, ну, полезные, хорошие, да, то есть это не мороженое явно, да, это тот же там банан или йогурт, я не знаю, что Тина выбирает, да, и чтобы у тебя был хороший белок, да, это важно, чтобы сама качество еды у тебя было полноценным. И, конечно, чтобы у тебя вообще любой прием пищи происходил, ну, как можно в более здоровой обстановке. То есть, что я имею в виду, когда у тебя чистота, порядок, не знаю, то, что тебя настраивает на хороший прием пищи, да, то есть, когда ты не будет тебя ничто отвлекать, когда ты не ешь на ходу, когда ты полностью смотришь, вовлечен в процесс, да, вот это очень важно. К сожалению, мне кажется, спортсмены очень часто едят на ходу, да, и как-то... На самом деле, да, я с тобой очень согласна с этим пунктом. Я думаю, что многие даже не задумываются, насколько это важно, и поэтому это очень хорошая мысль. Спасибо, что ты ее указала. И, знаешь, еще одна боль, которая вот меня как спортсменку, она меня постоянно так задевает, можно сказать, это все, что связано с добавками. Потому что вот мне кажется, нам в Латвии с Олимпийской, либо в Олимпийском комитете дают вот эту медицину, это аминокислоты, электролиты, протеины. И когда врач консультирует, сколько и чего надо принимать, вот для меня это кажется просто супер много. И если я так делаю, я просто с собой заметила, мне кажется, что я начинаю набирать вес, и мне это просто не надо. И поэтому я от этого немножко так отказалась. Я, в принципе, на ежедневной основе стараюсь выпивать электролиты, потому что у нас все-таки такой вид спорта, что мы постоянно на солнце, жара, мы потеем, все это, все соли из нас выходят. К примеру, что касается аминокислот, там я... Только если там, возможно, перед тренировкой силовой в качалке я могу их выпить, ну и какой-то протеин для восстановления. В основном я использую на соревнованиях после игр, о том, о чем мы только что говорили. Вот, моя история. Да, то есть, вот я хотела, на самом деле, тебя спросить, то есть, ну, по какой причине ты начинаешь вообще употреблять пищевые добавки? То есть, это было твое собственное желание, тебе казалось, что ты, ну, не получаешь все необходимое с едой? Или все-таки это был какой-то специалист, врач, который, исходя из твоих, ну, как бы, ну, результатов, там, анализов каких-то, да, или там тестов, сказал, что тебе необходимо было бы это ввести в рацион? Как это было? Ну, у нас, по крайней мере, в Латвии, в Олимпийском, это происходит так, что ты просто как... Ты приходишь к врачу, он у тебя расспрашивает, сколько тренировок, а когда там 2-3 тренировки в день, он говорит, что вот для того, чтобы у тебя были силы, тебе надо там перед тренировкой силовой выпить эти аминокислоты, там, к примеру, там 3 таблетки. Электролиты — это в основном, к примеру, я чувствую, просто мышцы сводят. Когда я не пью там магний или соли, я начинаю играть, я там чувствую, что меня там сводит икру или сводит хамстринг, поэтому я их пью. А так, чтобы большой какого-то пользы от каких-то аминокислот я не чувствую. От протеина, ну, я его употребляю просто потому, что я знаю, что мне нужно, возможно, получить белок дополнительно. Да, то есть, видишь, это на самом деле очень действительно как бы волнительный вопрос даже лично для меня, потому что как бы моя как бы задача как специалиста — это помочь человеку получать все необходимое из питания, да, потому что я смотрю на долгосрочную перспективу, на поддержание здоровья. Да, и, в принципе, все необходимое человек может получать с едой. Вопрос, конечно, это требует понимания, да, и требует какой-то работы.
Если, например, вот в период перед соревнованиями, во время соревнований, да, когда у тебя действительно эта потребность возрастает, и у тебя более высокая нагрузка, тогда, конечно, имеет смысл добавлять пищевую добавку. Да? Но пищевая добавка это тоже, это должно быть очень индивидуально и действительно специалистам подобрано. Потому что, к сожалению, этот рынок настолько широкий, большой и неконтролируемый, к сожалению, достаточно хорошо, что исследования показывают недостаточное количество, как сказать, проверенных и безопасных, ну, фактов в этих пищевых добавках. Да, поэтому действительно нужно быть очень осторожно. И потому что даже, знаешь, бывают ситуации, когда человек употребляя какую-то пищевую добавку, например, по рекомендации тренера, случайно попадает на допинг. Да, такое тоже бывает. К сожалению, там, ну и много загрязнений в этих добавках есть и так далее. Вот. Относительно того, что тебе употребляют и что тебе, ну, посоветовали, но у меня тоже вопрос к этому специалисту, который советовал, как бы, ну, а посмотрел ли он твое питание изначально, да, то есть убедился ли он, что ты действительно не получаешь достаточное количество тех же аминокислот, потому что вот эти те же БЦА, да, их очень много в том же мясе, да, и ты съев там 100 грамм мяса, ты можешь получить достаточно необходимое их количество, да, ну, как бы на ту же тренировку или для восстановления после, да. Что касается того же протеина, да, в целом, как бы, вещь хорошая, ну, как бы, но не на регулярной основе. Да, то есть иногда ты можешь действительно дополнительно, ну, обогащать свой рацион им, но надо стараться, конечно, изначально все получать из еды самой. Да, потому что любая пищевая добавка, которая идет именно как питательный компонент, типа, вот, например, белок там, или жиры, или углеводы, да, к сожалению, когда ты ешь его чистым, ты употребляешь только чистый белок, да, представь. Но если ты ешь, например, тоже мясо или рыбу или яйца, ты же получаешь там еще витамины, да, и минеральные вещества, да. То есть это гораздо более, ну, функциональная еда, в ней больше пользы. Что ты думаешь о сладостях? О сладостях? Да. Любишь сладкое? Да, я люблю сладкое. Я не могу сказать, что я прям много сладкого ем, но я вот в Америке здесь, мне просто подсела на печеньки с кусочками шоколада. Просто супер вкусные. Вот. Ну, как бы, все люди любят сладкое, да, то есть, знаешь, другой вопрос, просто в каком количестве мы это употребляем, потому что, как и с любой едой, да, нет супер полезной еды или нет супер вредной еды, все дело в количестве, да, и, то есть, конечно, сладкое это то, чем мы можем себя побаловать, это то, к чему мы привыкли, и как бы так с детства идет, да, кому-то больше повезло, кого-то в детстве там не сильно балуют сладким, да, я завидую таким людям. Вот, да, если мы говорим о норме сахара, то это примерно 25 граммов в день, или, ну, до 10% от всей твоей получаемой энергии сахар может быть, да. То есть в любом случае, какой бы углевод ты ни ела, он в конце концов всегда расщепится до сахара, да, потому что это то, откуда мы берем энергию. И часто проблема людей в том, что они не получают сахар вот этот из сложных углеводов, да, где много клетчатки, где много полезных минеральных веществ, витаминов в том числе, да, а пытаются вот быстрыми углеводами добраться, там, белым хлебом, там, не знаю, конфетками, шоколадочками. Вот, поэтому, если очень сильно тянет на сладкое, нужно посмотреть весь рацион в целом. Вот. Ну и, конечно, эмоциональные факторы очень, потому что это быстрое удовольствие, и, возможно, если человек не получает удовольствие, да, от жизни в целом, если он за день не удовлетворен, то, скорее всего, вечером его тянет к кусочку тортика или там к плиточке шоколада. Вот. Этим легче всего справляться со стрессом, мне кажется. Да, возможно. Думаю, что многие сталкиваются с этой проблемой, что вечером пойти, открыть холодильничек, достать кусочек тортика и порадовать себя. Поэтому нужно стараться удовлетворять себя на протяжении всего дня и как можно более разнообразно, да, и чтобы у тебя и какое-то и культурное насыщение было, и физическая активность, и работа приносила удовольствие, и еда в том числе постоянно, которую ты ешь, когда ты, ну, действительно просто вот живешь, у тебя нет этой потребности, знаешь, вот этот легкий, быстрый кайф ловить. Потому что, к сожалению, сахар — это то, что вызывает у нас очень много, ну, допамина,
да, от этого гормонного удовлетворения. И очень многие люди садятся на эту иглу. Это зависимость, это как наркотик такой легкий. Надо радовать себя каждый день, и не только едой, находить вообще то, что вам нравится, и делать то, что вам нравится. Мы все-таки живем один раз, поэтому надо кайфовать. Я каждый день думаю об этом, и даже мы когда с Тиной играем, мы каждый раз выходим на игру, и мы говорим, мы это делаем для того, чтобы получить удовольствие от нашей игры, чтобы улыбаться. Поэтому, если вы работаете на нелюбимой работе, просто махните рукой, уходите и радуйте себя. Это уже настолько в философскую тему мы ушли, но мне кажется, это тоже часть жизни, так как мы начинали, что питание — это удовлетворение, поэтому... Да, то есть, знаешь, это даже очень многие люди вот думают, ну, там, здоровое питание, правильное питание, что это, там, фу, это так невкусно, там, что это такое. Но, как бы, я всегда говорю, относись к уважением к своей еде. То есть, представь, там, кто-то же эти брокколи вырастил, да, кто-то же эти фрукты для тебя собрал, они до тебя добрались, ты все это приготовил сам, да, поставил себе на тарелку. Ну, съешь это с удовольствием, это столько тебе пользы принесет, это кайф. Да, и это то, с чего мы с тобой начали, что вот эту полезную привычку можно в себе вырабатывать, когда ты действительно получаешь удовольствие от качественной, хорошо приготовленной, вкусной пищи по-настоящему, да, тогда все это тебе в удовольствие, тебе это легко, и у тебя это получается, вот и все. Да, очень классная мысль, прямо надо куда-то в цитаты записывать. Я рада. Да. Еще, наверное, такой вопрос, который тоже многих волнует. Мы живем в мире, где там все заботятся о природе, о защите животных, и многие, я знаю, спортсменов, некоторых и пляжных волейболистов, которые отказались от мяса, рыб, яйца, то есть есть веганы, вегетарианцы. И вот если, когда мы говорили про аминокислоты, ты говорила, что можно съесть там 100 грамм мяса, и мы получим все это, возобновим все, что мы потратили. А если человек принял решение, то, что он вегетарианец или веган, как это меняет вот это возобновление веществ в организме? Да, вопрос действительно тоже большой и интересный. Смотри, ну как бы белок — это то, благодаря чему, то есть это вообще тот субстрат, благодаря которому у тебя там восстанавливаются мышцы, да, благодаря которому у тебя работает иммунитет, да, то есть это то, что нужно постоянно потреблять. И белок, он бывает растительного и животного происхождения. Да, животное мы с тобой назвали, и он, в принципе, более качественный по количеству тех же аминокислот, да, и по усваиваемости. Это рыба, это мясо, это яйца, это молочные продукты обязательно, но это могут быть и растительного происхождения, это могут быть бобовые, семена, орехи, да, и это тоже очень качественный белок, но просто, к сожалению, в нем недостаточно всегда всех аминокислот, да, у нас их всего 20, и 9 из них наш организм не синтезирует, поэтому нам нужно постоянно их есть. Вот, и поэтому, если человек принял решение, что он, ну, как бы не хочет употреблять в какой-то определенный момент жизни вот эти продукты животного происхождения, да, конечно, ему просто нужно немножко более углубиться и позаботиться о том, чтобы он получал белок в достаточном количестве, и для этого нужно комбинировать просто. Да, есть, например, те же орехи вместе с там семенами, различные там бобовые, там, например, соя, да, с, не знаю, фасолью, да, то есть постоянно нужно играть с этими компонентами. Но получить можно. Это не значит, что человек все. Другое дело, что надо понимать, что любые ограничения, да, они всегда рождают сопротивление в организме, какое-то напряжение, да, и в долгосрочной перспективе это не, как бы, ну, не очень хорошо, потому что, как правило, это рождает срывы, там, и тяги, и так далее, да, и здесь нужно понимать, ну, почему ты себя в этом ограничиваешь, действительно, какие у тебя цели есть, вот, так вообще, на самом деле, если мы вот, ну, говорим о вегетарианстве, о веганстве, то на самом деле для спортсменов это хороший инструмент, да, потому что есть исследования, которые показывают, что люди, которые придерживаются веганской диеты, что они более, у них это истуриба, как по-русски? Выносливость. Выносливость, да, что выносливость, она становится более, ну, лучше, что человек быстрее восстанавливается. Но опять-таки, если ты очень долго питаешься, у тебя могут и
не отрегулировано получение всех компонентов, то, к сожалению, можно уйти в дефицит. Поэтому и самый частый это дефицит витамина В12 и, например, D-витамина тоже, да. Поэтому очень важно, чтобы эта диета, она была составлена качественно, да, чтобы человек все получал необходимое. Вот. А так вообще здоровому обычному человеку я всегда советую, чтобы белок всегда шел и из животного, и из растительного. Да? То есть когда 50/50. Мы эти источники постоянно на протяжении дня меняем. Я думаю, что мы вообще столько информации ты дала, просто огромное тебе спасибо, столько всего нового, и я думаю, что главные выводы связаны именно с тем, что надо смотреть все очень индивидуально, что специалист по питанию — это только ваш помощник, который может составить вам правильное питание, которое будет помогать вам для восстановления вообще и показывать ваши результаты не только в спорте, но и в обычной жизни, чтобы просто хотя бы чувствовать себя хорошо. Ну и, конечно, я думаю, главный вывод — это то, что надо кайфовать по жизни. Это точно. И делать это желательно более здоровыми способами, не вредить себе при всем при этом. Да, но я хочу, наверное, пожелать каждому не бояться, пробовать и искать для себя то, что работает вот для вас. То есть вот, потому что нету ни одного человека, который скажет вам вот только вот так и живите только вот по этой бумажке, по этому плану, вот по этому составленному меню, и будет вам счастье. Нет, каждый день разный, каждый человек разный, и придерживайтесь принципов здорового питания, да, читайте, исследуйте, но берите самое лучшее только для вас самих, получайте от этого большое удовольствие. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, чтобы я понимала, что это видео вам реально нравилось и надо больше таких. И если вам не сложно, конечно же, делитесь со своими друзьями, знакомыми, коллегами. Всем пока! Заботьтесь о своем теле, любите себя и получайте радость каждый день.